Итак, всем привет, всем здрасте, всем добрый день, доброе утро, добрый вечер. В общем, вам всем то, когда примерно вы смотрите этот стрим. У кого-то может быть утро, у кого-то день, у кого-то вечер. А кто-то, может быть, смотрит этот наш чудный стрим непосредственно в запуске. Итак, всем привет, привет, привет. Значит, значит, единственное, что скажите, пожалуйста, как меня слышно, как меня видно, потому что это, в общем-то, немаловажный фактор. И думаю, это многим будет важно. Так, Вадим Кубатов у нас, как всегда, первый. Приветствую. Доброго дня, вечера или там это самое. Никола, приветствую. Дмитрий, тоже приветствую. Роман, доброго дня, Исаев. Так, и Вадим, уже он был уже. Еще раз здрасте. Вот, значит, в чем я? Значит, слышно меня хорошо. Сразу же начнем, пожалуй, с того, что посмотрим, что у нас, в общем-то, выбрало наше чудное голосование. Заходим на наш канал, нажимаем сообщество. Следующий стрим я, к сожалению, пока еще не выложил, но голосование скоро появится тоже здесь. Значит, смотрите, кто не в курсе этой ситуации. Так, я переключился там? Да, переключился. Заходим вот сюда, вот, на наш канал. Да, вот канал наш, это он есть, замечательный. После чего заглядываем, вот сообщество нажимаем. В сообществе выбираем, смотрим, какого числа будет тема, в какое время. И голосуем за свой вариант. Сегодня, как видите, что можно выжать из дешевого ELM 327. Александр, приветствую. Так, не знаю, что за грустные новости. Наверное, я что-то упустил. Ну ладно, это уже отдельная тема. Так, значит, также можете оставлять свои комментарии на какую-то тему, писать вот здесь вот. Давайте посмотрим. Это, наверное, немножко шутка. Так, это тоже не вариант. Ошибки при диагностике. Вот это интересная тема. И редкие неисправности. Ну, сегодня, может, это выставим на следующее голосование. А сегодня у нас вот ELM 327 выбрало большинство людей. Приветствую, Павел Диагноз тоже. Так, и Александр приветствую тоже. Вот, наш уже 16 человек собралось. Думаю, еще люди подберутся. Также не забывайте о том, что у нас есть вот наш чудный сайт. Есть у нас группа в Телеграме, где собираются мастера. Рекомендую присоединяться. Видите, уже 290 человек у нас там сейчас, да? И 36 человек онлайн. Ну, коронавирус, да, нерадостная, конечно, новость, я согласен полностью. Приветствую, Чех, тоже, да. Вот, ну, что поделаешь, у нас вирусы на самом деле каждый год всякие, типа гриппа и так далее. Тот же свиной вирус, птичий вирус, если помните. Как понимаете, просто в этом году из этого вируса, мне кажется, раздули немножко большой слух. Хотя, да, на самом деле, конечно, радость не сильно радостная, ну, точнее, да, Дмитрий, полностью солидарен. Мне кажется, раздули из этого непонятно что. Есть неплохие доктора, в общем-то, не буду проводить рекламу у себя на канале. Сам иногда периодически смотрю детского одного врача, у которого очень сильный канал на ютубе есть. Он очень хорошо все это описывает и рассказывает интересно про этот коронавирус и что на самом деле это такое и с чем его едят. Вот. На самом деле заказы с Китая делаю, проблем в этом никаких не вижу. Приходит много чего и, в общем-то, пока тьфу-тьфу-тьфу, вроде, да, Вадим, грамотно тоже говоришь, панику создают, реально создают панику. Наверное, в это время что-то на самом деле происходит. Мне кажется, может быть, как вариант,
пытаются загладить свою вину, почему у нас не было зимы и снега. То есть это, мне кажется, все-таки какие-то заводы, либо какие-то испытания, о которых мы узнаем через какое-то время, и чтобы народ особо не буянил, приветствую, Алена, вот, создали эту проблему про коронный вирус, этот коронный, ну и так далее, раздули про нее. Также у нас есть наш замечательный форум, вот, я вам пока буду рассказывать. Значит, что я вам скажу интересного. По нашему сайту все понятно, все ясно, как я уже говорил. Выбираем здесь язык, перевод есть на абсолютно любые языки, которые я знаю, даже можно, вот видите, на японский нажать. И как видите, наш сайт становится весь на японском языке. Вот. Видите, какая, что значит реклама? Это я мотоботы себе сейчас выбираю, и мне везде, где я открываю, их подсовывает. Значит, ну, как я уже говорил, вот здесь закладочка, и выбираем любой язык, какой вам нравится. Вот азербайджанский, например, тоже можно выбрать. В общем-то, любой язык выбираем, а оно здесь его... Вот русский выберем, потому что он мне немножко больше понятен. Вот. Поэтому, ну, в общем, заходим, смотрим. Много чего интересного можно найти. Но здесь в основном ссылки на наш канал идут. Итак, вернемся все-таки к нашему форуму. Почему я сегодня поднимаю тему о форуме? Почему я поднимаю тему о форуме? Значит, ну, как видите, народ тут общается, много интересных тем. Тем, кто будет смотреть сегодняшнее видео, в общем-то, наш стрим замечательный. Мне кажется, форум может пригодиться. Чем он может пригодиться? Потому что у нас здесь есть такая ветка, как программы для диагностики. И вот здесь я уже выложил некоторые программы для Android, для Avino. Скажу сразу, эти ветки я удалять не собираюсь. Кто во время стрима не скачает, может скачать потом, в любое время, когда ему только появится желание. То есть программ удалять отсюда я не буду. Они здесь останутся. Единственное, у меня к вам небольшая просьба есть. Значит, смотрите, внизу под этими видосами не ставьте там спасибо, благодарности и так далее. Если хотите сказать спасибо, есть два варианта. Значит, где-то тут есть закладочка. Я под своим не могу сказать. Под своими текстами просто там будет спасибо. Вот. Ну, внизу лучше, если хотите, если у вас есть какая-то у самого программа, рассчитанная под Android, либо под Apple, может быть, даже, либо под какие-то еще операционные системы, просто складывайте свои программы, выкачивайте сюда, выкладывайте. Я думаю, кому-то они тоже могут понадобиться, чтобы просто не создавать, значит, помойку. Конечно, мне благодарен, я буду, мне спасибо, но ответ там вот под этими темами, там спасибо, спасибо не надо делать. Просто давайте собирать вот файловый такой архивчик по программам для ELM 327 здесь будем. Вот, это наш замечательный форум. Вот в ожидании одобрения у нас тут кто-то есть. Ну, это у нас, понятное дело, спамер. Дальше тоже спамер. По нику видно, по айпишнику. Так что вот левым сюда попасть крайне тяжело. Если вдруг вы реально хороший, в общем-то, не спамер, а нормальный пользователь, и вас закинуло в спам, не дает зарегистрироваться, пишите Viber и WhatsApp мне. Я думаю, эту проблему мы с вами решим. Так, значит, итак, вернемся, значит, к нашей теме, о которой мы с вами говорили. Да, вот в Telegram тоже заходим. Как видите, я уже говорил, 290 человек, 36 тем онлайн. Человек онлайн сейчас даже. Дальше смотрим, что у нас наш сайт. Это все понятно. На ВК и на Инстик я вас не агитирую заходить, потому что интересного там я не знаю. Найдете вы не найдете. Это уже у нас второй, скажем так, вопрос. Вот наши каналы, которые мне нравятся. Наши, скажем так, друзья, партнеры. Мотокод. Это тот самый канал, о котором я вам уже говорил не единожды, на котором сначала я вел свои похудения. Тут мои также путешествия какие-то, мой отдых. Ну и, понятное дело, то, что я делаю с мотом.
всякие тюнинги, ремонты. Сегодняшний ремонт, о котором я писал в группе, в чате. Приветствую, Дмитрий, приветствую, Александр. Думаю, тоже много кому будет интересно. Ну и, понятное дело, приготовить вкусно. Заглядываем тоже, ну и на остальные каналы. Вот. Но это так, было небольшое у нас отступление, пока мы ждали, пока начнут собираться люди. Значит, сегодня у нас тема, значит, какая у нас сегодня тема? Правильно, сегодня у нас тема, вот на камеру переключимся. Сегодня тема у нас выбрана вот этого чудного приспособления. Стоит он в Китае очень недорого, стоит он в Китае очень дешево, я бы даже так сказал. Также посмотрим, у нас, по-моему, ссылочка на него тоже была на наших проверенных продаванов. Так, это где они у нас? Они у нас были на форуме. Да, в принципе, эта ссылка есть практически под каждым видосом. Так, вот, ELM 327 смотрим, почем его продают наши добрые китайцы. Ну вот, это проверенная версия хорошая, 609 российских рублей. Это вот непосредственно этот самый блок. Так, я экран, наверное, не переключил или переключил? Переключил. Это вот непосредственно тот самый, который я держу в руках, USB. Также обратите внимание, не всегда USB хорошо, иногда, то есть это блютусный, извините, ввел в заблуждение, это блютусный, значит, приборчик. Рава, это немного воды, я просто жду, пока соберутся люди. 10-13, в общем-то, подписчиков. Если много воды, я, в общем-то, извините, тоже не заставляю, в общем-то, сидеть, смотреть. Я рассказываю людям, если вы хотите, чтобы было расписано в тексте, вот, возьмите это, занесите туда, то это, наверное, не совсем у меня на канале будет, потому что, в общем-то, мне кажется, людям интересно и просто побеседовать о чем-то, о том же оборудовании, о чем-то и, может быть, еще. Итак, пожалуй, на самом деле приступим, потому что есть недовольные. Ну, недовольных всегда хватает чем-то. Всем мил не будешь. Итак, перейдем, значит, к обсуждению нашего чудного приспособления. Так, значит, начнем, пожалуй, с Windows. С программ для Windows. Нет, сначала мы начнем с переделки нашего ELM 327. Итак, для некоторых программ было бы хорошо добавить в него некоторые функции. Вот у нас картинка. Так, я переключился. Итак, у нас, значит, вот эти провода, это у нас получается 6 и 14, это у нас каншина, которая, в общем-то, приходила напрямую на ELM 327 диагностический сканер. Для чего эти все делать переделки, я вам, конечно же, тоже расскажу. Что необходимо сделать? Ну да, спасибо за поддержку. Значит, что нам необходимо для того, чтобы сделать, в общем-то, нормально добавить эту функцию? Значит, в Bluetooth я сразу скажу, делать это можно тоже, но не совсем удобно, по причине того, эту отвертку не взял, чтобы расколоть его. Ну, грубо говоря, плата припаяна к самому разъему, поэтому, в общем-то, приходится подрезать дорожку и уже делать эту доработку немножко отдельно. В USB-шном же это намного... В USB-шном это немного проще, потому что сам разъем к плате не припаян и проще подобраться, в общем-то, к этому участку. Что надо сделать? То есть перерезаем, значит, провод, который идет по CAN High и по CAN Low. Вот это у нас, товарищи, давайте не будем здесь ругаться, потому что сейчас реально, в общем-то, я начну злобствовать и лепить баны. Такого еще никогда не было. В общем-то, давайте без конфликтов. Давайте без личностных конфликтов и не переходить. То на самом деле как дети малые. Вот, значит, что нам для этого надо? Вот эта волшебная вещь называется тумблер. Что она дает? Когда мы переключаем, то есть, грубо говоря, у нас приходит с блока на центральный вот этот вот провод.
И вот этим волшебным переключателем мы либо перекидываем CAN на эти два провода, либо на эти. Для чего это надо? Значит, это надо для того, чтобы у нас переключаться CAN 2. Так, Рава, я единственное, о чем попрошу, удалите вот эти грубые свои, вот, все, извинились, все, хорошо. Миру мир, войны не нужно. Так, значит, что это из себя представляет? Более детально картинку берем. Значит, вот разъем наш, ОБД вид сзади, значит, и это вот если смотреть на контакты, то есть вот так вот мы смотрим, держим его с этой стороны, не вот с этой вот, а вот с этой. Я сейчас включу экран вам, чтобы было виднее, вот так вот. То есть держим его вот с этой стороны, смотрим на сам разъем. Не вот с этой, а вот с этой, по этой картинке, да. Вот, возвращаемся обратно сюда. Значит, что у нас получается? Это вот наш тумблерок, вид тоже со стороны контактов. То есть вот это среднее управляющее, это верхнее, это нижнее. Перекидной тоже вид сзади, вид со стороны контактов. Значит, для чего это надо? Для чего это надо? В общем-то, много где эта функция пригодится. Это наша так называемая функция CAN2 называется, которую можно включать в этом чудном приборе. Значит, картинки эти тоже будут у нас на форуме. Я думаю, с этим особых проблем не возникнет. Единственное, что, к сожалению, не все программы у нас получится запустить и продемонстрировать вживую по причине того, что просто нету под рукой вечером, вот здесь вот, можно сказать, уже даже почти ночью, у нас автомобиля, к которому мы можем подключиться и вам это все продемонстрировать. Итак, все же переключимся, посмотрим, какие программы есть под Windows и посмотрим, какие программы есть под Vidroid. Ну, как положено, я, конечно, телефон с Android забыл в другой комнате, я за ним схожу, пока пройдемся по Windows. Windows да полождовс, как говорится, да, про Windows называют в народе. Так, сейчас я переключаюсь опять на рабочий стол и заходим. Что у нас есть? У нас есть ForScan, о котором мы и так все прекрасно знаем. У нас был уже его обзор. Кстати, касаемо... Не переключился, что ли, или переключился? Да, переключился. Сейчас буду проверять, а то я помню, в прошлые разы у нас была ситуация, что я просто тупо забывался переключать. Вы мне вот там вот сразу пишите, если я забыл переключиться на экран. Итак, заходим в наши настройки, подключение. Что мы тут видим? Мы подключали через Scanmatic, можно через ОБД. Это вот мой ELM 327. Собственно говоря, функции тоже эти можно все из него высасывать. Подключаться, понятное дело, не только к блоку управления двигателя, но и к остальным блокам. Но для этого нам надо вот этот переключатель, за который я вам говорил немного ранее. Вот этот самый волшебный переключатель, который включает функцию CAN2. Значит, что нам надо еще? В общем-то, с Scanmatic все становится ясно. Также есть хорошая программа ELM Ford, она же ELM Config. Запустить ее, к сожалению, да, можно открыть порт, офлайн, русский, английский, FTDI выбираем через какой кабель. Собственно говоря, ну, открыть порт мы обломаемся, потому что она нас внутрь не пустит, к сожалению. Может быть, в офлайн зайдем, попробуем. Так, настройка адаптера. Ну да, мы так не получается, к сожалению. Вот так. Ну-ка, офлайн. Пустит или нет? О, пустила. Отлично. Отлично. Приветствую, Виктор, да, тоже. Приветствую, Гараж Е16. Так, что у нас дает эта программа? То есть она пишет сейчас диагностика, конфигурация, программирование электронных блоков Ford. Говорит, что все, что вы накосячили, кладется на вашу собственность, и личность и так далее. Что она дает, в общем-то? Программа дает возможность перепрограммировать различные блоки. И по некоторым функционалам она, в общем-то, переплевывает даже наш чудесный ForScan. Ну, понятное дело, не по всем. То есть, мне кажется, если работаете с фордами и хотите сэкономить на оборудовании, вот ELM-ка вам как раз в этом поможет.
Ну вот этот HS-CAN, это этот самый CAN 2, так называемый, через переключатель чудный сюда подрубаемся. И можно, как видите, много чего делать с блоком управления. С помощью вот этого ELM конфига в свое время помнится, что я делал. На фокусе втором решал волшебную проблему. На втором фокусе, чик, сейчас вернусь сюда на камеру, на втором фокусе решал проблему с то, что он этот вентилятор охлаждения поздно включает, и ограничение было по старту. Ну, грубо говоря, перепрошивали блок управления двигателя. Кстати, по фокусам, тем, кто внимательно смотрел видео, да, так, на экран просто BD2 прошивка на подключение Focus 2. Да, так, что-то я отвлекся. Да, значит, кстати, возвращаясь к нашим чудным енотам, кто смотрел внимательно видео, на днях у нас был замечательный видеоролик, точнее говоря, он был вчера, 3 февраля. Что было в этом ролике? В этом ролике я рассказывал о том, как молния шандарахнула по фарду. Значит, я сказал, что там сдох блочок БСИ. Это был еще первый осмотр этой машинки. Кроме БСИ, там были проблемы еще. Если вам интересно по этому поводу, можем сделать небольшой розыгрыш, тоже призов, конкурс. Вот, давайте, наверное, что сделаем? Под тем видосом или сделаем отдельный видос запил, где разыграем приз. Давайте, наверное, сделаю еще один видос. Да, не под этим, смотрите внимательно, так что в ближайшее время у нас по фокусу будет еще один. О, да, точно, блин, 3 марта, это я что-то в феврале застрял. Вот, на днях сделаем еще один видос, который будет у нас розыгрыш очередной, загадка по тому фокусу. Вот. И разыграем что-то из призов. Потому что призов, как я рассказывал в чате, у меня накопилось тут некоторое количество. Вот. Итак, вернемся все-таки к нашему замечательному ELM 327. Пойдем дальше в нашу волшебную папку. Итак, значит, по программам. Обычная программа универсальная трогать не будем. Будем трогать, например, DDT4 от... Так. Через кого? Тут можно вот выбрать Wi-Fi-овский, можно выбрать Bluetooth-овский, можно ELS выбрать и можно выбрать этот самый фордовый. Так, ну запустим, давайте, наверное, демо-режим, да. Мне кажется, это будет сейчас более правильно при полном отсутствии машины. Итак, это у нас дача. Во, соединяемся. Вот, собственно говоря, что мы можем увидеть в даче через обычный ELM. Это не навороченный никакой там сканер, обычный ELM, который стоит относительно недорого. Мы можем подключаться вот к таким дачам. Ну, давайте к Логану Сандеро подойдем. Как видите, мы можем видеть ABS. Какой ABS? Ну, допустим, вот этот ABS мы можем видеть. Так, ну да, демо-моды. Можем. Так, запись нам не надо, автообновление не надо, обновить не надо. Так, и вот мы выбираем, значит, этот самый. Можем конфигурацию делать. Давайте, наверное, зайдем лучше в реношки. Как видите, по дачам у нас много чего есть, да? Но реношка, мне кажется, будет большинству интереснее здесь. Да, ELS, кстати, да, может быть китайский. Вот. Запускаем, значит, вот эту чудную программку. И что мы по результату имеем? Значит, по результату мы имеем вот такой огромный список реношек, да? Нехилый такой список. Медленно я его листать не буду, да? Наверное, чтобы вам... X-Ray, Largus, Micro... Ну, это аж Nissan уже, да? Правильно, Nissan.
Вот, трафик, Канга, ну, список огромный, в общем-то, практически все то же самое, что есть в клипе, да. Кстати, вот, Каптюр. Вы в курсе, смотрите, есть Каптюр через Си начинается, есть через К. А знаете, чем отличается Каптюр от Каптюра этого самого, через букву Си, который начинается? Сейчас на себя переключусь, вам расскажу. Сделаем небольшое отклонение. Вот, в свое время, как только появилась Renault Captur, оно начиналось с буквы C делали, да. Но когда вышла эта машинка на рынок русскоязычного, на русскоязычный рынок, можно сказать так, да, то Captur, который писался через C, C, русскую букву S, воспринимался, в общем-то, окружающими несколько не так, как хотели этого продавцы, да, и получается большинство вместо Каптюр читало как Рено Сортир. Поэтому для русскоязычного, да-да-да, все верно, Александр говорит, да, поэтому для русскоязычного населения, для СНГ сделали именно через букву К, чтобы большинство не читало как сортир, да. Ну, вернемся, значит, к нашей машинке. Кстати, подобная картина была в свое время и с Mitsubishi Pajero, да. Почему? Ну, там немножко они вообще ложанулись в этом плане. По причине того, что Паджеро, это, в общем-то, Паджара, это у них страус. А страус, ну, как-то сказать, для мексиканцев, ну, то же самое, что у нас мужчине сказать петух там, например, да. Вот, по этой причине, в общем-то, для мексиканского рынка Mitsubishi Pajero, в общем-то, выпускалась тоже немножко под другим названием. Вот такой вот забавная фишка. Я думаю, сделаю отдельный видос, где пройдусь по названиям, а таких названий на самом деле целая масса. Итак, давайте пройдемся по Renault Captur, чтобы это не был сортир. Что у нас есть, какие блоки? Так, давайте я растяну, наверное, на весь рабочий стол, чтобы было немножко обширнее видно. 4 ВД это полный привод, АБС, автоматическая коробка передач, аудио, БЦМ, конснифер. Можно, кстати, ловить некоторые полезные функции через снифер. Ну, на Кане можно, грубо говоря, через обычный вот этот простенький ELM мы имеем, ну, снифер, которым можно, в общем-то, отслеживать все порты, что творится, какие сигналы бегают и по CAN2 и по этому самому. Кластер — это приборная панелька, ECM Injection, ну и, в общем-то, все другие блоки. Как видите, у нас есть также и иммобилайзер. Все это практически выдрано, все эти вот модули из DDT 2000. Ну, как понимаете, DDT 2000 более текстовый, это вот DDT for All, она у нас, скажем так, становится более графической и приятной. То есть вот с помощью обычного ELM 327 мы начинаем иметь на своем компьютере практически, не поспоришь, но, увы и ах. По-другому ничего не скажешь. Так, итак, давайте зайдем, наверное, все-таки в этот, вот в BCM, в бодик. Так, какие тут бодики стоят? Ну, единственный минус, приходится иногда выбирать вручную. Так, алярм, автор Салис, алярм. Так, это функции, в которые можно залазить и чего-то делать. Давайте в алярму. У нас же канал, где больше всего алярмы. Калибрация и конфигурация. Вот можно смотреть какие-то нюансы. Вот конснифер есть, можем переключиться и отслеживать, что бегает у нас по портам. Ну и так далее. Ну и диагностика. И, значит, ошибки можем почитать. Ошибок у нас нету. Сразу сбросить ошибки, стереть. Почему сбросить называют, не знаю. Ручной ввод команды нам, наверное, не нужен. Это через Python. Также ручные запросы и, понятное дело, управление программкой. Ну, в общем-то, все, что необходимо, мы имеем. И
в общем-то, запросы, которые ELM отправляет, и что получает в ответ. Ни хрена она, конечно, в ответ не получает, по причине того, что автосика здесь нету. Но по результату мы имеем некоторое подобие клипа у себя здесь прямо вот на компьютере, используя обычный, как я уже повторялся, ELM 327. Также можно не лазить по всем этим блокам, а нажать вот эту чудную кнопку. Она у нас посмотрит, что есть, но так как мы используем демо-режим, как помните, да, она у нас эмулирует работу. Что у нас получается? Вот зеленые это блоки, где нету ошибок, да, а красные это блоки, где она ошибки обнаружила. Ну, давайте уже разыграем в эту чудную игру, продолжим. Чтение ошибок нажимаем. Итак, вот у нас ошибки, которые она обнаружила. Единственное, что тоска, печаль, с языком я, честно говоря, пока не совсем разобрался. Вроде выбран русский, везде вроде на русском, а ошибки вот не совсем на русском. Валдас, приветствую, Литве, тоже доброго дня. Нажимаем, например, стереть все ошибки, вы уверены? Да, говорим ей. Вот, она их даже стерла, наверное, а может и нет. А ну-ка давайте еще посмотрим, что у нас есть. Видите, ошибок считанные есть, она не стерла. То есть она считает, что это ай-яй-яй. Так, интересно, все-таки русский где-то можно включить в ошибках? Как видите, вот сбросы блоков, вин можно, чек-сумму посчитать, сбросы блоков разных, ключи и обучаем. Какой алгоритм, ID-карты забиваем потом и говорим обучить. Как видите, в общем-то, имеем по сути тот же клип. Так, а ну-ка дайте я посмотрю. Меня все-таки мучает вопрос. Кстати, вот идентифицию можно тоже сделать. Так. Экспериментал. Блин, не знаю, честно сказать, что-то я не догоняю, где тут можно русский язык врубить. Приветствую, Анатолий, приветствую, Владимир. Кстати, там вот слева, снизу лайки нажимайте, добрые люди. Что-то эта картинка размытая, или мне кажется, качество плохое, или это у меня интернет подтупливает немножко. Так, ладно. Это, в общем-то, мы DDT for All прошлись. Привет, Брянск. Привет из Баранок. Это Барановичем, наверное, тоже привет. Или это все-таки Баранки, это другой город. Ну, не знаю. Ну, Барановичем тоже привет на всякий случай. Так, и, в общем-то, вот такая программа работает. Как я уже говорила, она через обычный ELM 327. Значит, закрываем этот наш видос. Вот у нас весь лог тут ведется, всех запросов туда-сюда, которые бегают. И вот такая вот картина. Так, наверное, приступим теперь к андроидным программам. Да? Я пока поставлю картинку, вот такую скоро начнем. Но вы не думайте, я никуда не ушел, я пошел за телефоном. Вот он, я снова вернулся. Привет, Днепропетровский Евгений. Да, Дмитрий, можно ELM добавлять ключи. Можно добавлять ключи. Кстати, вернемся к чудному телефону. Надеюсь, видно будет. Так, я буду пробовать словить фокусировку. Видно, не видно, не знаю. Так, значит, что у нас есть? Вот программки, которые у меня стоят. Программки, которые у меня стоят под Android. Вот эта программка, это, понятное дело, XDiag, по нему пройдемся позже, и к ELM он, вот так, буду держать ближе, не относится никак. Что у нас еще? Piclip. Вот такая вот чудная программка. Вот так, перевернула. Чик. Что это за программка? Вот сюда. Надеюсь, будет видно. Это через обычный ELM 327 она дает, что нам дает она? Правильно, она нам дает, вот, надеюсь, видно, дает все блоки. А кого? Реношки.
То есть, что мы, получается, имеем по факту? По факту мы имеем обычный клип, но уже на телефоне. Нормально, да? Клип в телефоне. Представили себе. Так. Где скачать можно программки? У нас на форуме. Где же еще? Продолжим. Pinpool. Ага. Вот, через ELM 327, Chrysler Pinpuller. Рекламирую платную программу, не рекламирую, просто показываю, точнее, про нее. Чех, я еще позже чуть-чуть перейду на наш форум, чтобы кто упустил, где можно брать программы и выкладывать тоже полезные. Программа является платной, к сожалению, но позволяет иногда упростить, скажем так, некоторые полезные функции. То есть через Abritos это можно делать бесплатно абсолютно. Через эту программу, через ELM 327 можно, правда, надо платить за кредиты, за функции, можно драть из Крейслеров до JPIN. Довольно удобная функция иногда бывает, когда просто вот не взял с собой абрикосы, ничего другого не взял, а с помощью этой программки можно дернуть. Ну, OpenDiag, наверное, знают все, да. Сейчас я буду открывать. Сейчас будет пытаться сконнектиться. Ну, это обычный по двигателям сканер. Я думаю, он вам и не сильно, может быть, будет интересен. Мотоскан. Программа платная, к сожалению. Бесплатное решение, я ищу ее и думаю, в ближайшее время тоже появится. Как видите, по BMW диагностика. Свой гуся я, в общем-то, ей тоже продиагностировал. Читает ошибки, показывает реальные данные. Единственный минус, к сожалению, можно из реальных данных только одновременно двое видеть. Третье, четвертое, пятое уже не дает смотреть. То есть выбираем, что смотрим, и потом смотрим. По BMW мотоциклам реально творит чудеса. ABS мой видит и мотор мой видит. Ну, Hex Editor, это, понятное дело, знаете, что я использую. Когда иногда дают программы читать прошивки в дороге, когда я нахожусь, а ноутбука ничего нету. ELM config, ForScan, то есть слайд. Под телефон нормальной рабочей версии нету, той, которая есть на компьютер. Ну, скажем так, здесь она есть у нас. Электродроид, ну, это так, картинки интересные. Ну, вот интересная также DipoBD. Значит, чем она хороша? Чем она хороша? Работает плотненько вот с этими вот машинками. BMW, Audi, Seat, Skoda и Volkswagen. Выбираете, какая машинка, и дальше отмена, отстань, генерировать. Думает опять, видите, BMW, то, что я выбирал. Ага. Сейчас будет немножко загружать BMW файлы. Так, сейчас я уже сделаю. Ай, отстань, отстань, отстань. Во, выходим. Кармин STD. Программка тоже офигительная. Как видите, надеюсь, видите, у нас список по машинам просто огромный. Что она умеет делать и так далее. Ну, такой вот маленький простенький закос на этот самый, на, ой, как его называют, о господи, на, ой, Виталий, приветствую, на, блин, на EasyDiag, на ланч, короче. Ну, не полностью, конечно, как ланч, но как дешевый вариант вполне. Charlie for Mercedes. Программка огонь. По Мерседесам реально делает много-много полезностей. Вот, такая же версия есть под Charlie, значит, под Ваги. И Charlie есть под, кого там, под BMW. Они у нас тоже на форуме там выложены. Найдете, думаю. Также есть программа Кариста. Вот она. Диагностика, настройка обслуживания. Нам надо диагностика сегодня. Запрашивает на включение. У меня Bluetooth выключен. В общем, эту программу не смог запустить.
Единственное, что я скажу сразу, если программы скачиваете у нас там на форуме, не разрешайте им просить обновления. Потому что халяву, которую получите с этих программ, просто тупо потеряете. В общем-то, проиграете автоматом. Сейчас она пока пытается соединиться, как видите, да. Ну, вот не получается у нее, мучается, мучается. Так, ОБД2. Не знаю, получится у нее, не получится соединиться. Да, вот сейчас выбрал, через какое устройство. Она сама искала через ОБД2. Ну, наверное, не получится у нее. Тоже, так, отчет о проблеме. Да, не дает соединиться, к сожалению. Альфа ОБД. Тоже программка такая вот есть у нас неплохая. Так, разрешить. Отклонить, отстань. Вот с какими машинами она позволяет работать. По сути, тот же ECU. О, блин, я же вам не показал еще по альфам машинку, по фиатам. Ну, вот как видите, тоже эти машинки она умеет дружить. Значит, выбираем, например, машинку, функцию. Тоже, как видите, не только двигатель, а и все остальное. Все остальные функции она умеет дружить. Вот. И это все через обычный ELM 327. Так, вы хотите выйти? Хочу выйти. Scanmatic, он у нас не через ELM, к сожалению. Со Scanmatic я не знаю, какие-то мутные товарищи. Сначала с ними в чате переписывался, они отправили в e-mail, там начали просто... видно, что e-mail прочитан, но ответов нет. Ну и ладно, ну и хрен с ними, говоря по-русски. Ну и вот, как говорится, Чарли под Volkswagen, как я вам говорил. Да, вот он, Чарли Кар. Вот. Ну, как видите, тоже и тормоза, и все остальное. И все это можно делать через обычный простенький ELM 327. FF-конфиг, да, может быть, есть, честно скажу, не видел. Кстати, если какие-то есть программы, давайте, наверное, чтобы все было по-честному и красиво, я вот сейчас зайду к нам на форум. Еще раз покажу тем, кто не видел, где там что было у нас, да. Так, я уже переключился, да, переключился. Так, заходим, значит, на форум. Главное, не нажимайте, а то сразу на сайт выкинете. Нажимайте форум, тогда будете в шапке форума. Так, и опускаемся ниже. Программы для диагностики. Вот, значит, ELM 327 Android, ELM 327 под Windows. Если у вас есть какие-то другие операционные системы, там под Apple, там под macOS или под кого-то еще, создайте просто свою тему. Если у вас есть какие-то программы, которых нету здесь, как я уже говорил ранее, ну, давайте зайдем, например, под Android, да, то просто можете их выкладывать здесь. И спасибо, пожалуйста, не нажимайте, чтобы не создавать просто свалку, в общем-то, ну, создавать базу по программам, которые будут полезны. Как я уже говорил ранее, вот этот Epic наш, и Android, и Caриста, и Charlie BMW, Mercedes VAG. Вот оно тут все у нас есть. И под Windows тоже, вот как видите, все это есть. То, что у меня есть программы, я не жадничаю, не ставлю никаких условий, никаких складчик там и прочие помойки в этом. Кому надо, заходите, скачивайте. У кого есть что-то можете предложить другим добрым людям, тоже выкладывайте. Единственное, что я скажу сразу, значит, делайте все в раре. Делайте все в раре, потому что ни экзешники, там, ни АП, эти самые, ну, то есть установочные файлы чат не принимает, к сожалению. И размер файлов делайте, чтобы не превышал 100 мегабайт по размеру. То есть, ну, разбивайте архив на куски по 100 мегабайт. Собственно говоря, вот что я выжил из этого чудного предмета. Это все использую периодически. И оно мне помогает. Также, вот как Сергей сделал, напишите вот там вот, какие программы, может быть, вы используете, может быть, вы знаете для этого чудного приспособления прибора. Также задавайте, наверное, вот часто вам вот слева свои вопросы и что еще, и
Ну, собственно, вот, да. И у кого есть такие программы, потом, наверное, я думаю, вам будет не особо жалко. Выкладывайте там в нашей чудной ветке. Вот такая вот картина, да, вот пишите сейчас, задавайте свои вопросы. А что вам еще показать? Что вам еще показать? Что-то я забыл показать. Да, я знаю, что я забыл показать. Так, это у нас сейчас камера включена. Я сейчас найду, куда я дел. Так, а куда я ее дел-то? Сейчас, минутку, я ее даже ищу, программульку. Это не она. Это не она, это не она. Наверное, я сюда положил. Так. Так. А, Б, С, Д, Е. Фига себе, а куда ее положил-то? Нормальное кино. В чат выложил, а здесь ее не видно. И здесь нету. Гоблин цирк. Так, ладно, я помню, куда я ее ставил. Я ее ставил на C. Program Files. И ставил ее... Да ладно. Что, у меня крыша уже едет потиху? Тихо шифером шурша, крыша едет не спеша. Во! Все, нашел. Все, я ярлык этот просто не вынес. Гоблин тормоз. Вот еще одна программа, про которую я вам рассказывал. И тоже забыл ее вам показать. Блин, мне стыдно. Вот она, Fiat ECU Scan называется. Вот версия 3.6. Регистрит, как ее сделать. Регистрит, там все есть это. Как я уже говорил ранее, она тоже дружит у нас с ELM 327. Здесь выбираете через что, куда, как. Здесь выбираете, какой у вас ELM. Ну или через что будете коннектиться, можно синим кабелем нашим волшебным любимым. Выбираете, и вот что у нас есть. По фиатам, например, по тем же. Как видите, тоже, допустим, вот берем 500 фиат, у нас не только двигатель, но и всякие другие полезные, приветствую, Владислав, также другие всякие полезные элементы. Ну, допустим, давайте возьмем фиат какой-нибудь поновее, ну, давайте до 7-го года возьмем какой-нибудь. Ну, вот видите, тоже усилитель руля, двигатели, разные блоки управления есть, АБС, аэрбаги, усилитель руля, приборная панель, ну и все. Ну, соответственно, сканировать ошибки, там можно смотреть показания данных всякие интересные и так далее. И все вот из этой вот замечательной панели прибора, вот с помощью обычного этого ELM 327. Понятное дело, что сами, надеюсь, понимаете прекрасно, что все-таки дилерское оборудование, конечно, будет мощнее, каких-то дополнительных функций в ELM может не обнаружиться, какими-то, может быть, функциями будет работать не так хорошо, как оригинальное дилерское оборудование. Хотя, с другой стороны, под ELM, допустим, у нас программы разрабатываются людьми, на большинство из них даже на добровольном начале, либо за какие-то деньги. А это уже говорит о том, что в отличие от того, что китайцы где-то отломали, допустим, ну, какой-то программный продукт, его начали активно продавать налево-направо, да, то есть они продают его уже как заведомо отлом. А тут люди у нас как бы стараются сами заниматься разработкой программных продуктов, какого-то оборудования и так далее. И поэтому они, может быть, даже дорабатывают какой-то функционал, который китайцы, по сути, ну, упускают. Вероятно, вот так. Такой я как бы тоже вариант вполне предполагаю. Допустим, что вам сказать с такого примера? Ну вот, если брать, например, фиаты некоторые, старые, особенно, ну, некоторые из новых, то через вот Fiat ECU Scan получилось выдрать немного больше, чем через тот же, например, Автоком. Скажу откровенно, до сих пор мне, наверное, из вот этого чудного прибора не получилось выжать ничего из Лексии.
хотелось бы, сейчас как раз немножко занимаемся портированием Lexi под ELM, это 327, пока не совсем удачно, ошибки уже читает, но характеристики или какие-то функционалы заходить не получается, хотя видит уже другие блоки. Продукт еще крайне сырой, поэтому, в общем-то, никому его не даем, не показываем. Показать, в принципе, могу, ну, через какое-то время, но уже на машинке. Я думаю, сделаю просто видосик. Вот это было бы, на самом деле, мне кажется, все-таки довести до ума именно под Лексию. Там фиаты, блин, что я уже заговорился. Всякие Peugeot, Citroёны, мне кажется, было бы интересно тоже получить под вот этот продукт. Пока готового решения, как я уже говорил, не видел. Мы пытались делать какое-то время. Сейчас продукт находится в несколько сыроватом состоянии. Вот. Ну, такое неактивно также его и доводим до ума, исключительно в свободное время, по причине того, что вот так вот получается. Ну, думаю, что-то получится. Как я уже говорил ранее, вот там вот не забывайте писать свои комментарии, задавайте вопросы. У кого есть какие-то интересные программные продукты под непосредственно вот этот прибор, куда их выкладывать, я вам уже сказал. Повторюсь еще раз, заходим, значит, сюда. Заходим, не сюда, да, ну давайте начнем сначала. Заходим на наш, значит, канал, нажимаем форум, да, на форуме, куда мы заходим? Мы заходим на форум, заходим на программные продукты, программы для диагностики. Ну и вот в эти папки потиху их начинаем наполнять. Не благодарностями, понятное дело, а именно программки. У кого что есть, выкладывайте. Я думаю, будет много кому это интересно. И вам за это по ходу потом скажут спасибище. Вот, ну что я могу сказать. Пока комментариев особо не лезет никаких у нас новых, да. По этой причине, наверное, будем завершать наш стрим. Как я уже говорил многоразово после каждого видео, не забывайте о том, что можем вам помочь с отключением иммобилайзера, привязать ключик, пин по вину, пин по дампу прошивку снять, краш потереть в блоке управления в каком-то. Также заходите на наш, значит, вот сайт, канал. Здесь вот чуть ниже будет голосование скоро на следующий стрим. Голосуйте, выбирайте. Блин, я не показал, не переключился. Вот так вот заходим, значит, на наш канал. Вот здесь вот нажимаем сообщество и выбираем. Скоро появится голосование на следующий стрим. Если темы ваши не интересны, то можете писать, оставлять внизу комментарий. Вот, думаю, тоже выйдет. Что еще сказать? Подписывайтесь на наш канал, да, ставьте, так, стоп, вот так, не так, вот так. Подписывайтесь на наш канал, ставьте лайк, вот такой вот, можно даже 2, если влезет, нет, лучше 3, если четно, он сотрет даже первый. Вот, что еще? Колокольчик обязательно нажимайте, вот там вот внизу. Можете поделиться стримами, какими стримами? Донатами. Вот, там вот доллар такой нарисован. Ну, либо под видео есть ссылка, куда отправить нам благодарность можно. Ну, собственно, наверное, и все. На Ford Mondeo, несмотря на каком, от блока управления. Пошли вопросы. Блин, ну, конечно, только я уже заканчиваю видео, сразу вопросы пошли. Так, транзит, контакт, дизель, блок. Ему можно отключить? Да, можно. На SID. SID 206 зашла машина, борюсь, не крутит стартер. Давайте, наверное, по этому Viber, WhatsApp пишите, я думаю, там эти вопросы мы с вами обсудим, потому что здесь я уже как бы успел даже с людьми попрощаться, и будет ну, не совсем красиво тем, кто уже ушел от нас. Вот, ушел в смысле из стрима. Еще раз, как я сказал, подписывайтесь на канал, ставьте лайкосы. Внизу вот колокольчик, вот здесь нажмите. Донат тоже можете отправлять. До скорых встреч. Пока. Пока. До скорых встреч.